Всем привет, меня зовут Дарья Юля. Подпишись на канал и поставь лайк. Ну что ж, сегодня очень печальная история. Моя собака, мой пес Щеня умер. Вчера это было. Его сбила машина. Это уже не первый случай, когда машина убивает моего питомца. У меня еще сбили кота. Его звали когда-то Тишка. Это было год, наверное, в том году. Ну да, в прошлом году, да. Я шла веселая со школы, значит, и смотрю, кто-то лежит там. Я решила подойти, что-то пакет, я не знаю, что. Мне всегда интересно посмотреть. Смотрю, мой кот лежит. Я просто офигела от удивления и от ужаса. Он был раздавлен, как бы живот, кровь шла, он был уже мертвый. Я в слезах просто побежала домой звать всех. Родителям там сказала. Они его похоронили, в общем. Еще 2 дня не могу успокоиться. А еще мой, особенно дедушка, он очень любил этого кота. Ну ладно, перейдем к моей собаке. Кстати, я когда тогда хотела вот эти вот, как там, шипы или гвоздики положить под колеса вот этой машинам, чтобы они смотрели, куда едут, потому что мне так жалко было этого кота. Ну, что ж, история Щеня. Я уже отошла, как бы чуть-чуть успокоилась. Просто вчера я не смогла это снять, у меня была истерика. Я просто снимать не могла, когда мы подошли к Ксюше. Снимать я просто не могла. Мы просто постояли, у нее попрощались, я успокоилась и пошли по домам. Что ж, сейчас я вам расскажу, как это все было. Моя подруга Настя, моя как бы лучшая подруга, еще одна, у меня их 3, я не знаю уже определиться. Наверное, скоро определюсь, или они у меня 3 останутся. Что ж, мы встречаемся с ней в воскресной школе, так как она жила со мной рядом здесь, но она уже переехала в другое место, и мы с ней встречаемся редко. Она приехала сюда к папе, так у нее новый папа. В общем, мы договорились встретиться погулять на Богота, на площадке и у нее дома. Посидеть, поиграть во что-нибудь, что-нибудь позаниматься чем-нибудь. И, в общем, я беру совещание. Я не знаю, зачем я вот это брала. Зачем? Теперь он за меня. Не только за меня, конечно. Я себя тоже в этом очень сильно виню. Я его вывел из калитки, и мы пошли гулять. Я без поводка с ним была, он просто в ошейнике. Мы прошли по улице, мы прудом ходили до светофора. Остановились у светофора, там еще была с нами Настина мама. Настя, я и ее мама. Щеня побежал на дорогу, я не успела ему даже ничего сказать. Он побежал, мы с Настей думали, что он выбежал, уже перебежал на дорогу или у машины где-нибудь там остановился. Но нет. Такой шок, когда я просто увидела его. Просто увидела его у машины. Как бы машина его объезжает, а он лежит на дороге. Машина поехала дальше. Там где-то вдали остановилась. Потом вышел водитель, который был по ту сторону дороги. Там вот это туда ехало вперед, а эти назад. Он вышел, перенес Щеню и положил его на обочину дороги. Там у церкви был, там рядом церковь была. Положил его на землю, и у него пошла кровь из носа. У него, скорее всего, было давление, я не знаю, как он врезался, но у него он тряс лапами и ничего даже не скулил, даже ни разу не заскулил. Я очень люблю Щеню. Тогда Настя, не только я, но и Настя заплакала, хотя она его давно не видела. Настя очень тоже любит животных. И прошло с чувством. Плачем, но Щеня уже умер. Прошла минута, и он умер. И в общем, ее мама нас успокаивает.
я уже не могу как бы про это вспоминать. Ну, как-то вот так он умер. Я не знаю, я его оттуда еще не... Я его оттуда, по-моему, уже забрала, да, отнесла его в другое место. Но я его пока что тут не брала, когда я ехала сегодня на автобусе. На том месте его не было. Я не знаю, может, кто-нибудь его куда-нибудь убрал туда подальше, но я его найду, даже если найду, надеюсь, с ним все в порядке будет. Настя меня успокаивала тем, что, ну, я этим тоже успокоилась, тем, что мне сказали, он попал, в общем, в собачий рай, и мне так всегда говорят, чтобы успокоить меня после смерти моих любимцев. У меня такой уже второй раз, когда задавили моего питомца. А этот, кто вышел, потом вот этот, который проехал там где-то остановился, он вышел, подбежал к нам и сказал: извините, я не виноват, что он выбежал. Нет, вообще нормально, ну если бы ты хоть смотрел, он гнал со всех сил. Собаку просто оттолкнул, он ударился мозговым. Он сказал: я не виноват, извините. Ну, ты мог бы остановиться, просто мог остановиться, хоть чуть-чуть притормозить, собака бы жила. Ладно, лапу поранил, ладно, можно простить. Но ты убил собаку, ты зачем гонишься? А если бы это я была? Ну или какой-нибудь маленький ребенок? Хотя такого и не будет. Надеюсь, его посадят. Просто мне так жалко щеня. Ну, я все верю, что есть собачий рай, но надеюсь, есть. И щеня все равно будет в моем сердце. Со мной всегда. Пусть его нет рядом. Я еще просто не могу поверить, что он умер. Я не могу поверить в это. Ладно, ребят. Надеюсь, вы не плачете. Поставьте, пожалуйста, лайк. Всем пока. С вами была Дарья и Юля.